Привет! С очень теплыми чувствами вспоминаю наушники Hi-Lo GT1. Это были одни из первых наушников на канале, а вспоминаю я их потому, что давным-давно мы их разыграли и у меня их нет. После этого Hi-Lo выпускали еще несколько моделей, но все они были как-то без изюминки. И вот Hi-Lo GT1 Plus с aptX за 20 небольшим баксов. О чем еще можно мечтать? Просто сказка. Но самый главный вопрос, а что со звуком? И на него мы сейчас ответим. Так что присаживайтесь поудобнее, мы начинаем. Hi-Lo GT1 Plus получается уже четвертая вариация китайских предпринимателей на тему беспроводных наушников. Первыми были бессменный лидер и хит продаж Hi-Lo GT1. Потом вышли Hi-Lo GT1 Pro, те же самые наушники, но с чуть большим кейсом и индикаторами заряда. Следующий на очереди Hi-Lo GT2. Это я вообще расцениваю как шаг назад, потому что кейс был у них без крышки, да и вместо сенсоров просто кнопки. Все эти три модели объединяет одно – кодек AAC. А вот в Hi-Lo GT1 Plus при практически той же стоимости кодек уже поставили aptX, что как бы намекает на улучшение звука. Ностальгия. Именно это я чувствую, когда беру коробку в руки, потому что упаковка не поменялась вообще, просто бюджетная. Да и комплектация тоже такая же. Провод для зарядки micro-USB и пакетик с амбушюрами. Нет, ну тут конкретное дежавю, потому что и кейс с наушниками внешне вообще такие же. Все такой же черный матовый пластик, кейс вообще крошка, как будто игрушечный, настолько он миниатюрный. Крышка, ну так, она немного скрипит и люфтит в закрытом состоянии, а вот в открытом фиксируется практически на всем промежутке. Но micro-USB, конечно, да, современно. Но ощущения какой-то дешевизны нет, сборка сама приятная. Грустно, конечно, только что заряд кейса никак узнать нельзя. Наушники супер компактные, и вот такая форма на 99% подойдет всем, в отличие от, к примеру, там Jabra Elite 75T. Хотя за счет скругленных форм его может быть не очень удобно доставать из кейса. А давайте прям сразу с позитивного. Первое поколение GT1 на максимальной громкости, если верить таблице, продержались 2 часа 59 минут. А вот новая модель с приставкой Plus в связке с Galaxy S10 и кодеком aptX показала, можно сказать, почти рекордные цифры – 5 с небольшим часов. Это прям хорошо. Но есть и то, что не поменялось. Максимальная громкость на GT1 Plus не такая уж и максимальная. Я уже говорил, мне обычно 60% хватает с головой, здесь же выставляю процентов на 80%. Так что любителям громкой музыки мимо. Управление также не поменялось, есть только самое необходимое – плей-пауза на одиночное касание и переключение треков назад или вперед по двойному касанию. В отличие от Tronsmart Spunky Beat или Onyx Neo, лично у меня практически не было случайных нажатий. Может, конечно, потому что у меня выработалась какая-то привычка от первого поколения, с другой стороны уже практически полгода прошло. Но вот несмотря на кодек aptX, пару прерываний на улице я все же ловил, правда, прям на доли секунд. Несмотря на квалкомовский чип 3020, наушники они как бы работают по отдельности, но первый раз, убрав, допустим, правый наушник в кейс, левый у вас тоже замолчит. Нужно будет зайти в настройки Bluetooth, подключиться к левому наушнику, и тогда он заиграет. Если после этого достать опять правый наушник, в нем музыка тоже сразу заиграет. А если потом опять убрать левый наушник в кейс, правый замолчит секунд на 20. Все это время он будет подключаться отдельно к вашему телефону. В общем, реализовано не так, как в более дорогих моделях, более как-то по-колхозному, но работает. Ну и естественно, задержка звука в играх большевата. Я не нашел в GT1 Plus какого-то игрового режима по тройному касанию, так что в шутеры не поиграешь, все цифры как всегда внизу экрана. А вот ютубчик без проблем, задержки практически нет. На GT1 я помню, микрофоны были прям слабые. Проверим, какая ситуация здесь. Проверяем работу микрофонов Hi-Lo GT1 Plus в тихом пространстве, незаведенная машина. В общем-то, за эти бабки слышно меня нормально. Конечно, есть небольшое ощущение такой рации, но в целом, на 4 балла с учетом стоимости можно оценить. Проверяем работу микрофонов Hi-Lo GT1 Plus в машине. Печка 3 деления на 4, музыка на фоне на 9. Чуть-чуть, по-моему, лучше стали микрофоны по сравнению с первой их версией Hi-Lo GT1, но музыку на фоне, естественно, все равно слышно, но при этом не прям убого. Проверяем работу микрофонов Hi-Lo GT1 Plus. Ветра практически нет, мимо едут машины. В принципе, неплохо. Естественно, когда проезжает мимо машины, слышно уже хреновато, но вот особенно сейчас. Ну, в общем, да, на улице не поговоришь, а так нормально. Ну, могу сказать, что микрофоны явно стали лучше, и за эти деньги получились, в общем-то, неплохо, меня хотя бы слышно.
Самый главный вопрос, который меня интересовал, что в Hi-Lo сделали со звуком в этой модели и есть ли вообще разница. Напомню, Hi-Lo GT1 Plus стоит сейчас в районе 24 баксов без всяких купонов, а Hi-Lo GT1 в свое время я заказывал за 19, разница в 5 баксов. Можно выдохнуть. GT1 Plus за свои деньги звучат очень бодро. Баса прям вот как надо, и глубокий, что удивительно, тоже чувствуется, правда не везде. Середина чистая, но может немного приглушенно звучит, а вот высокие особо никак не выделяются. Но для такой цены это и хорошо, это лучше, чем если бы они звенели. Нет, GT1 Plus звучат прям хорошо, но могу сказать, что какого-то прыжка на другой уровень, какого-то конкретного шага вперед и кардинально более другого звука по сравнению с первой версией нет. Просто немного более приятнее, чуть объемнее, но сама подача и стиль ровно такой же. Это я к тому, что не стоит строить завышенных ожиданий, но прирост в качестве примерно процентов на 20 вы получите. Но вот если возьмем конкурента по цене, я говорю сейчас про Onyx Neo, они, конечно, звучат немного круче и драйвовее. С другой стороны, нужно оценивать общую совокупность всех факторов. И тут за 24 бакса мы получаем прям плотную автономность в 5 часов на максималке. Неплохие за эту стоимость микрофоны, явно лучше, чем в первой версии, и более приятное звучание. Стоит ли обновляться с первой версии? Сейчас за 20-24 бакса на самом деле не так уж и много нормальных наушников, и GT1 Plus явно входит в их число. После первой версии у вас, скорее всего, будет, такое ощущение, скажем, есть у вас кроссовки, очень удобные и крутые, но уже все в дырках, потрепаны, разносились, и вот вы покупаете такую же модель, но там уже и подошва покрепче, цвет приятней, и нога в них сразу как в домашние тапочки попадает. Ну вот, примерно такие будут и ощущения. GT1 Plus получились прям бодрыми ушами, такой крепкий среднячок с неплохим звучанием, да и вообще они получились такими как-то привычными, можно даже сказать уютными. В общем, брать можно. Я думаю, можно повторить предыдущий опыт, ну и осчастливить кого-нибудь из вас этими ушами, так что именно эти мы разыграем. Условия, как всегда, простые. Лайк, подписка и комментарий. В комментарии напишите, что вам понравилось, ну или наоборот, что бесит в этих наушниках. Итоги мы подведем через 2 недели в прямом эфире. Более подробно, как всегда, в описании. Это уже входит в какую-то традицию. Почти все, что у меня оказывается из Hi-Lo, даже не почти все, что у меня было из Hi-Lo, мы разыгрываем. С другой стороны, когда продукт получился вот прям не стыдный, это и делать как-то приятно. Ладно, на сегодня все. Всем хорошего звука, удачи в розыгрыше и до встречи в следующих видео. Пока!